Ребята, без документов, без ничего, начали выражать. Что вы здесь делаете, вы на нашей земле. Идите отсюда. Начали хвататься за форменную одежду. Начали обзывать. То есть агрессивное, агрессивное, агрессивное поведение. Агрессивное поведение начало дергать из-за бронежилета, из начинало им бороться. Было... Может, вы, выпили, Мне вроде бы трезво. Спросили да. документы, или есть да, какие-то да, вообще, откуда же, едет все... полная машина. О, заведите, Ребят. И Никакого ответа. Мы едем где хотим, у нас нет никаких документов, нам никакие документы не нужны. Что вы здесь делаете, убирайте все отсюда. То есть без документов и удостоверяющих личности, без документов на машину? На машины были документы, водитель да. вполне адекватный, сзади эти ребята выбрали. А выбили, он задержанных он... нет, да? Да, у них нету ни документов, ничего, начали обзываться, что мы здесь делаем, почему мы здесь находимся, убирайте все суда. Спасибо. То есть сейчас что, сейчас вызвали, оператив... что? Да. вызвали оперативную группу для установления личности данных громадян. Так само якісь нагайки були найти. Що було найбільш. Нагайки, ну плтки. Лёдки, да? да? Что все может, кисть... Больше ничего. Какие-то ножи, типа такого, ножика небольшого, без ручки, то есть, как бы для метания, может быть, предназначено. Не знаю, больше ничего пока не Ну, а предмет агрессии, чем она была спровоцирована? Может быть, выше? Заформенные води начали хвататься. Просто то есть, так, нас, так, да, не просто не так, спрошили? спросили документы, что вы здесь находитесь, заформенные одежду начали сразу хвататься. вы не грубили ну, не ничего, атаковал. мы, да, не про... просто открыли двери, спросили, есть какие-то документы, куда едете. На что данные люди ответили, нету никаких документов, куда хотим, туда едем. Мы не обязаны, все нормально. Ну, все. Я понял. Спасибо. Привет, можете? Да, инспектор ГАИ, старший сержант Боровик. Как, как? Боровик. А имя? Дмитрий Сергеевич. Спасибо, Дмитрий Сергеевич.